Вашему вниманию представляю книгу Шарля де Костера «Легенда об Улленшпигеле» и Ламе Гудзаки. Эта книга довольно в хорошем состоянии, крепкий переплет, нет надрывов страниц, без пятен и всяческих дефектов. Эта книга издания 1972 года, издательство «Молодая гвардия». Книга бельгийского писателя Шарля де Костера «Легенда об Улленшпигеле» относится к мировым бестселлерам и стоит в одном ряду с такими мировыми столпами литературы, как Дон Кихот Сервантеса. Книга богато украшена иллюстрациями как на целый разворот, так и на отдельные страницы. По поводу приобретения этой книги можете обращаться в комментариях к этому видео, либо на Авито.